Угу. Наверное, никого не видать. Ну, пока не видно. Мне тоже никого не видно. Второе мое место занял. Что ты на пальму навел? Ну и что? Ай, отдайте. Что Андрюха тоже? Болтание ее на любимое оружие? Я думала, это ты сделал, Аня. Это Андрюха. Не, у Сашки пока что нет такого оружия. Ой, Какого? костюма. Таня, надо-то. Андрюх, я смогу, ну, как бы, а ну-ка задонатить нахуй. И потом посмотрим, у кого чего. Подожди. Я как бы не хочу бабки всаживать. Да, особенно в этот сезон. Сейчас я тогда... Нет. А этот домик весь облазили, да? Какой? Ну, вот большой самый. Ну, нет, первый. Таня, дай семерок. У меня 40 штук всего. Мне 10. Сейчас, если найду, то дам. Marked a vehicle. Ничего не уебанулся больно. Разная ручка не нужна никому. Я не Коля. нашел. Не. Аккуратно, ручка. Спасибо. Я еще броню никакую не нашел. На втором этаже вроде была. Нет. Блин, есть аптечку? Блядь, плюсов нахуй. Пятерки все списывал, блядь, до единой. Я могу тебе немножко дать, у меня 90 штук. Надо аптеки? Да, дайте аптеку, у меня вообще только 9 бинтов, все. Дайте мне пятерку. Просто 20 штук. Где ты скинул?
Где ты? Рядом враги. Я тут шел детский. Конечно. Да мне столько не надо. Вот, Спасибо. пожалуйста. А кто только что четвертый прицел скинул? Кто его забрал? Я скидывал. Я смотрел. Ясно, чё. Вот он. Нифига ты как ты его видишь. Пойду полутаю, можно? Ну, где? Детский. Там второго замес. Второй, ты там живешь? Второй при сам по себе, нахуй. Я поеду. Мамуль, ты там скинули. Watch out! Marked a location. Вот, стой. Надо. Someone has been here. Ну, ты едешь? Куда мы едем? Прямо едешь. Америка. Не будет. Кто-то есть? Нет. Кстати, за рулем проблем. Еще четверка лет. Видит. I got supplies. Чел бежит. Бежит. Где? А все. Ты где?
С левого фланга! Рядом враги! Кинем дрохометку на несколько метров. Ну, кыш отсюда. Marked a location. Marked a location. Enemies ahead. Походу. Marked a location. За километром будет. Игровая там. Если никто не заберет. Схорать как я нахожу по новинку. I got supplies. Прицела надо? Их нету. Я скинул на том челике, которого звонил. 2 четверки. Я забрала их, кстати. Нет, это брелок. Все равно надо. Watch out. Вот, да. УАЗик едет. А вон машина, ну. Нет, вон У машина. нас на 265. Еще одна машина есть. Молодец, наверху высадил кого. Заправку убежал. Так. Ты хуярит по нам. Внутри хаешка. Внутрь не забегайте. Патроны, патроны, патроны. Патроны. И ты, сука. Не. Где?
Здесь нету. Таня, тебя сзади обходит. В желтеньком? Ну там он. Marked a location. Рядом враги. Marked a location. В доме. За УАЗиком. Watch out! Где УАЗик, да, стоит? Вот? Да. Перебегает А, правее. вон вижу. А? Сняли? Watch out! Нет, я какого-то ползающего добила. А я прикинул. Давайте, вылазьте. Давайте никого. Опа. Кусочек это. Блядь, пылесос, нахуй. Угу. Где это, блядь, самое главное? Иди сюда, нахуй. Чёрт, блядь. Let's go! Ну, кому тут что надо? Ой, тройку я возьму. Что-то попиздил все пятерки, блядь. Нам, блядь, осталось 3 обоймы, нахуй. Играй как хочешь, нахуй. Точно. Кто стреляет? Одной, ну, как думаю. Ехать стабильнее. Form up on me. О, машина вон. Где он? Вон машина. Красный УАЗик. Что? В сторону. Watch out! Сука. Почти заебись. Опа. Marked a location. Беги вперед и все.
Машина. Пойдем, купим. Какую золотую? Иди. Красный дом, блядь. Marked a location. Тоже много тут, Сашка. Ну ладно. Watch out! Угу. Залутанные отлично были. Их рать вот, блядь, Там нет 8-го прицела? шестой есть. Блин, мне надо 8 подобрать. Ну, возьми, что я тебя... Что? Нет, туда. Тебе пытаются стрельнуть? Да. Watch out! Watch out! Убегают куда? Правее, левее. Watch out! А, это, за коробку. Сзади по нам. Ой, Ну, у тебя там второй может поднимет. поднимает. Я одного там нокнул. Где, сзади? Нет, спереди у нас. Красава. МК в упоре это не